Диляра и Дарена. Когда вы пели, ну вот как бы дуэтом песню "Begging", и потом я вышел к вам петь, почему ты так застеснялась? В следующий раз надо более активнее себя проявлять. Я выбираю Дали Диляру. Давай поговорим о, о выборе песен. Я думала о том, что может быть взять что-то из Адель или из Эми Вайнхаус. Кажется, что Адель в этом случае с твоим тембром голоса будет ближе. Да, песня просто на самом деле очень грустная, и мне она эмоционально очень тяжелая. Это большая ответственность. Но эм, я все-таки, ну, наверное, люблю рисковать. И я все-таки решила. Ну, все, смелость, что наважилась выполнять сложную песню. Я могу себе уже представить, что это будет очень сложно. Я надеюсь, что никакие нервы мне не помешают выступить именно хорошо и передать то, как я чувствую эту песню через себя. Я очень сильно нервничала и переживала. У меня все внутри и снаружи тряслось. Когда я спевала «Дарина», у меня... Стало волосся на шкире. И я не могу иначе. Я выбираю Дарину. Дарина! Нам треба выбрать наступную песню. Можно что-то с Кристиной Гильерой, например? С Кристиной Гильерой мне нравятся две песни. Beautiful, а другая песня Hurt. Но, ты знаешь, она сложная. Ты готова попробовать? Сложная? сейчас все еще более сложно, чем раньше. Но я очень-очень буду стараться и молиться, чтобы у меня получилось. Зробила все, что я тебе просто не делать. Не треба повторять Кристину Гилеру. Ты не заспеваешь так, как она. Она не заспевает так, как ты. Это определение моего дальнейшего пути в жизни. Потому мне очень важно сейчас выполнить эту задачу. I heard that you said it down That you found a girl And you're married now I heard that your dreams came true Cause she gave thanks I didn't give to you old friend why are you so shy I like you to hold back for how from light I hate to turn up but I'm blue on the and but I couldn't stay i couldn't find that i hope it's in my face that's what be my and that's for me. it is no Карина. Кареночка. Дайте вас. Що ж ви зі мною робите? Воно без не зарізати. Бачите? Дуже гарно це тобі, дуже красиво, і ніжно, правда? Святослав. Це найскладніший вибір у всіх мої, моїх парах. Тому, ой, побажайте мені удачі. Ти бажає Ми бажає. бажаємо тобі. Ані, біляра змогла. вот как-то по-своему передать. И такое ощущение, что она абсолютно пережила эту песню, я поверила каждому слову. Очень было, знаете, вот правдиво. А Дарина э, исполнила абсолютно по-своему трогательно. Я не скажу, что плохо или хорошо, оно просто вот, ну, оригинально. Мне очень понравилась ваша последняя нота. Она была такая кристально чистая, песня закончилась, а осталось вот это настроение. И вы очень передали то, о чем поется Боль Спасибо вам огромное так было Таня, правда, спасибо Сереж Может, это мы, девчата, такие чутливые И нас проиняло А как человеки все побаченное переживают? Оба выступления я слушал с замиранием сердца Что касается Диляры Я хочу сказать, что, наверное, это один из самых лучших каверов На эту песню, которую я слышал когда-либо свое исполнение Это было очень... Очень верно от начала и до конца. Что касается э, Дарины, мне лично не хватило глубины голоса. Много было верха, и мал, и, а мне хотелось бы глубины все-таки в этой песне. Дякую, Сереж. Дякую. Юрий. Первая исполнительница меня поразила той легкостью какой она пела. В искусстве все равно побеждает чувство меры. Поразить человека и к нему попасть в сердце, можно сказать, даже шепотом. Что касается Дарины, очень хорошая песня вот для нашего славянского сказать, сердца, в которой есть какие-то такие пронзительные ноты, когда э, начинаешь э, сопереживать. Если бы я говорил, что меня больше взволновало то, конечно, меня взволновало сказать, второе э, пение, потому что оно еще умножалось на чувственную песню. Поэтому я лично, я бы отдал э, Дарине. Они пели так, как им э, говорил тренер, и, в общем-то, а на самом деле, так, как им душа подсказывала. Я знал, что обе споют хорошо, я знал, что мне придется выбирать, и я буду, не буду знать, как. И спасибо, вот честно говоря... Вот сейчас мне помогло мнение того, что говорили ребята. Я выбираю Дори. Карина! Кариночка! У тебя слеза, твоя бронила! У была слеза счастья с счастливым! Стоять. Я хочу да, ее обнять. Платье, сори, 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 извини. конечно же ну, радости конечно просто <laughs> обещаю что буду стараться еще больше и больше и больше и больше и очень люблю эту страну очень люблю этот город и спасибо вам еще раз, что вы есть спасибо Я она уже пришла но ну, как Представитель Азербайджана Юрия Рубачева. Что правда, на меня это никак не впливало. Я был готов ее взять, но просто вот мне Дарина была ближе.